Сейчас говорить о том, какие должны быть перекусы, что обязательно нужно класть в ланчбокс, коробку, куда, власне, викладаєте всі овочі та фрукти і чи бутерброди, як ми бачили, як це робить наша мама. Э, Діма і забулась, як звати молодшу сестричку, яку обидає Діма. Молодець, Діма, рости будь здоровим і сестричку так само не ображай. Давайте начнём с главного. Какие продукты мы можем класть в ланчбокс? Ну мы можем класть, вот у нас очень хороший перечень продуктов, подготовились цельнозерновой хлеб, угу. запеченное мясо, сыр. Твердые обязательно, обязательно фрукты и овощи сезонные. Вот у нас сейчас сезон и слив, и яблок, и персика, можно и грушу положить. Mm -hmm. Ну, конечно, не все вместе, а можно одно яблоко положить, одну грушу или Дело в банан. том, что в ланчбоксе одно яблоко вряд ли поместится, или, например, его нужно как-то разрезать. Вы рекомендуете на дольке резать овощи и фрукты? Вы знаете, лучше положить маленькое яблоко, mm -hmm. но не разрезать, потому что мы теряем водорастворимые витамины, в частности, витамин С. То есть пусть это яблоко будет не таким большим, а в два раза меньше. И положите там одну-две сливы ребенку. Резать не рекомендуется? Не рекомендуется. У нас есть еще и листья салата. Насколько они, в принципе, так точно тоже могут быть в ланчбоксе? Они, они рекомендованы. Особенно ребеночку можно сделать, не намазав хлеб сливочным маслом, положить угу. листья салата, запеченную буженинку и кусочек сыра. Вы сказали не намазанное маслом. Почему? Масло мы тоже не кладем. Вы используем? понимаете, масло лучше использовать в домашних условиях, mm -hmm. потому что неизвестно, когда съест ребенок этот бутерброд. Mm -hmm. А масло относится к скоропорчащимся продуктам, но обязательным для использования детей. Mm -hmm в школьном возрасте. Из полезных продуктов у нас есть еще сухофрукты. Их тоже мы можем класть в ланчбокс. Безусловно, это будет экспресс-перекус. Mm -hmm. И вот э, заменить, да, вот чем можно сладости заменить? Как вариант использовать сухофрукты. Расскажите еще, насколько важно э, коробку и перекус для ребенка собирать вместе с ним? И каким образом можно, в принципе, ребенка, ну, как заставить? Попросить все-таки это съесть и объяснить полезность этих продуктов. Потому что очень часто они либо возвращают назад полностью запакованный ланчбокс, потому что используют сладкие батончики, чипсы, другие знаки, либо обмен происходит между ними. Как с ребенком вместе создать ланчбокс, чтобы он съел все, что внутри? Ну вот смотрите, очень хорошо привлечь ребенка заранее угу. к тому э, ланчбоксу, который будет собираться накануне. Иду, вот, например, вы готовите выходные вместе печенье. Угу. Вот, э, я взяла с собой рогалики, которые приготовила бабушка для наших внуков. И я рекомендую родителям тоже не полениться. В выходной день сделать несколько видов печенья, для того, чтобы не было того же обмена. Uh -huh. Чтобы не менялись полезные бутерброды на неполезные сладости. Чипсы, орешки. Некоторые родители специально даже не дают деньги детям в школу, чтобы они не проводили вот этот обмен. Поэтому не ленимся, привлекаем к процессу детей. Им это очень нравится. Независимо, мальчик это или девочка. Мама раскатывает тесто, ребенок выкладывает там варенье или скручивает рогалики или делает формочки, то есть привлекаем к процессу и э, обязательно обсуждаем, что мы кладем в ланчбокс и почему полезно это для здоровья, угу. для того, чтобы он рос, развивался, чтобы у него была хорошая иммунная система, чтобы он не уставал, то есть давать ему полезные советы, готовить его. Если говорить о калорийности, это очень важно для именно перекуса и для того, что вы положили в коробку. Или все-таки в школе дети обедают, они там соблюдают определенную калорийность. Какой она должна быть для ребенка? Смотрите, суточная да. калорийность должна составлять в зависимости от возраста, мы говорим о младшем школьном возрасте, это где-то в среднем 2300 калорий. Угу. Если физическая нагрузка активная, ребенок много посещает секции, калорийность может даже увеличиваться. Mm -hmm. Но калорийность ланчбокса mm -hmm. должна составлять не более 20% от общего колоража суточного. Mm -hmm. То есть а оптимальный... Ну, вы выбираете сами, но тем не менее, все еще зависит от того, какой был завтрак у ребенка. Если он был полноценным, калорийная у бокса может да. быть немножечко меньше. Но не всегда, к сожалению, не всегда дети соблюдают режим. Иногда завтраки вообще могут отсутствовать у детей. Они поздно встают, не досыпают, что очень сказывается на их самочувствии. Девочки, я прошу прощения. Да. Я так понял, что чипсы с колой вы списали? Можно забрать уже? Однозначно. Да, вот, а чипсы однозначно. Да, и, и давайте у меня уже. 30 что списываем дальше? Уже. Конфеты тоже, так понимаю, мы списываем, Конечно. либо мы готовим сами. Конфеты домашние. Да, И, лучше собственно, приготовить один сами. один из самых таких, ну, мне кажется, распространенных вариантов для ланчбокса – это батон, колбаса разных видов. Насколько это не полезно или можно давать ребенку? Я не рекомендую давать в ланчбокс белый хлеб, потому что лучше заменить его цельнозерновым, который более полезен, менее калорийный и содержит больше клетчатки, угу. которая необходима растущему организму для оптимальной работы желудочно-кишечного тракта. Это не полезно, но да. это не используется. Колбаса содержит соль скрытую, скрытые угу. жиры, нитрит натрия. То есть лучше самому запечь буженину. Да. Во-первых, это будет экономически выгоднее, дешевле угу. и полезнее для здоровья ребенка. Если у нас здесь есть буженина, хлеб, цельнозерновой и сыр, значит, из них может получиться бутерброд. Давайте да. покажем, как мы можем сделать Конечно. правильный полезный бутерброд Конечно. для ребенка. С чего начинаем? Берем хлеб. Кладем хлеб. Да. Возьмем буженину. Да. Так. Возьмем листик салата. Да. Смотрите. Вот, положили и взяли кусочек сыра. Суховат же будет а какой же соус? Какой соус? У, У нас черед... есть черри. А -а -а -а. Мы накрываем сверху еще одним куском? Можно накрыть. Смотрите, можна накрити і положити вот в будь-який з удобних ланчбоксов. В любой зудобних ланчбоксов? а я знаю, що наша колега і наш постійний експерт Чехович у сніданку вихідне розповідала власне, яким має бути ваш ланчбокс. Давайте подивимося, що розповіла нам наша колега. І потім продовжимо збирати нашу коробку і перекус для дитини. Маркування тут дуже уважно. Перше це маркування того, що пластик харчовий, угу. тому що саме з харчового пластику це, мають бути не, оце. ось цей ось не, цей не, Це мікроволновка, здається. Так, ось. А. Ось ось, ось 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 потім обов'язково обов'язково має бути маркування, що такий ланчбокс можна мити в судомиці. Це дуже зручно, і такий бокс не буде боятися окропу. Наприклад, так окей, і наступне маркування це розігрівання в мікрохвильовці. Тобто, це дуже зручно і а, ось ось такий. А, і, і якщо ці всі маркування є на боксі, то це надзвичайно якісний бокс, і ви сміло можете його купувати. Ну, и вот мы с паней Натальей Выкористовываем ланчбокс За всеми порадами Тамилы Чехович И просто сейчас кладем сюда наш бутерброд корисный, Который мы приготовили Да, вот смотрите, у нас как раз удобно Два отделения имеются в ланчбоксе угу. То есть мы можем в нижний отсек Положить наш бутербродик А сверху положить вместо соуса Вместо соуса вместо соуса. Черри угу. Несколько черри Я так. люблю соус, не знаю Так, огурчик так. Смотрите, как все у нас красиво помещается. Трохи сухофрукты. Да, так, разумею, то, мы можем... И можем так... сухофрукты положить и даже наши рогалики помещаются. Извините, пожалуйста, я хотела бы к маслу вернуться. Вы же сказали, да. что в принципе можно немножко намазать. Ну, вы знаете. Но не в ланчбокс. Не в ланчбокс. Ланч Однозначно надо использовать сливочное масло. Это тот продукт, который mm -hmm. должен присутствовать в ежедневном рационе ребенка. Спасибо. Ми зібрали наш ланчбок. Нам допомагала наш гастроентеролог і експерт Наталія Міхньова. Говорили про те, як правильно зібрати. все дізналися. Знаємо, що не можна використовувати, що можна і потрібно використовувати. А головне, будьте зі своїми дітьми завжди, збирайте разом з ними перекуси. Тому тоді вони будуть і яскраві, і кольорові, і зацікавлені в тому, аби повернути вам його порожнім. Надалі ну, сніданку реклами Ми скоро повернемося. Будьте з нами. Дуже дякую за розмову.